Скажите, пожалуйста, какая методика формирования этого независимого общественного совета, как будут озвучены сроки, да, какой порядок, вот. И, собственно говоря, мы подходим опять к ключевым организационным вопросам. Значит, мы сейчас продолжаем период консультации. Вот вчера мы консультировались, сегодня будем говорить еще. Я рассчитываю, что в течение недели с порядком того, как это будет проходить. И э, проведем общий сбор тех, кто будет инициаторами создания этого общественного э, Мы сообщим, когда будет это уже проходить, естественно, что мы повести об этом все массовой информации. Сейчас нам нужно выработать. Э, очень важно. Понимаете, люди, которые занимаются общественной деятельностью, каждый по себе представляет собой индивидуальный У каждого из них есть свое видение мира. Нам нужно найти точки соприкосновения, найти точки контакта друг с другом. Это не так просто. Поэтому задача заключается в том, чтобы мы сумели найти точки соприкосновения, определиться с нашими правилами нашей игры. Мы сейчас эти правила упорядочиваем и утверждаем. Кто ко мне их утвердим, согласуем, мы отделим проведение такого собрания.